Найголовнішим продуктом на нашому столі з давніх часів вважається хліб. Вже приблизно 10 тисяч років. Людина вирощує та використовує у їжу зернові культури, з яких виготовляє хлібобулочні вироби. Хлібобулочні вироби харчовий продукт, випечений з борошна, дріжджів, солі, води та додаткової сировини для хлібобулочних виробів. Звичайний хліб містить у собі поживні речовини: білки, вуглеводи, вітаміни, мінеральні сполуки та життєво важливі для організму людину солі, кальцію, залізу фосфору. Хліб має рідкісну властивість, він ніколи не проїдається і не може набриднути людям. Залежно від виду борошна, яке використовується для приготування тіста, хліб поділяється на житні, пшеничні, житно-пшеничний і пшенично-житні. Найвідоміші сорти житнього хліба московські та бородинські. Бородинський хліб один з поширених на території країн колишнього СРСР сортів житнього чорного хліба. До складу тіста, крім звичайного житнього борошна, дріжджів, солі, входить житній солод, цукор, патака та коріандр. Достатньо хорошого качество московський хліб. Я брала не здесь у нас, а там десь на дачі. І, і Там дуже славянський, дуже вкусний хліб чорний. Козачі сутрульбені. предпочитаю хлебный комбинат, по-моему, Вот. Нормально устраивает, да. В основном каравай выбираем. Вот. А черный хлеб любим. Который пекут с пар, Черный хлеб редко покупаем. Вам не нравится или нет? Ну, и надо бывает хороший, надо плохой. Добродея, Потом каравай. Никакой. Почему? Абсолютно. Почему? Ну, потому что при производстве добавляется большое количество химикатов. К черному хлебу нормально отношусь, очень хорошо. И какой, ну, я брала украинский черный хлеб. Чаще всего, наверное, черных это бородинский. Ну, более какой-то вкус присутствует. Не пластилина, не клея, вот не кислых дрожжей, а вот более-менее приличный вкус. Люблю черный, украинский, каравай. А Он вкусный, ароматный. Он полезнее, чем белый. И, ну, естественно, следим за фигурой, стараемся. Сьогодні спеціалісти будуть досліджувати шість зразків житньо-пшеничного хліба від виробників Луганської області. Ми не співпрацюємо з рекламодавцями та виробниками. Рубрика створена виключно в інтересах споживачів за підтримки державного підприємства Луганськ стандарт метрологія. Намі була произведена контрольна закупка шести образців і ржано пшеничного хліба. Зараз ми розглянемо. его органолептические показатели, а затем сдадим эти все шесть образцов в лабораторию на испытание. Хлеб, как и будь-який інший продукт харчування, повинен відповідати усім органолоптичним, фізико-хімічним та мікробіологічним показникам. Тож слово за експертами. Согласно требованиям нормативных документов, хлеб может выпускаться упакованным и без упаковки. Упаковывать хлеб разрешено Полиэтиленовую, полипропиленовую пленку, на которой есть разрешение Минздрава о соприкосновении с пищевыми продуктами. Ведь сотни у запакованного продукта Е порушением. У нас есть один образец продукции, который упакован, но не имеет никаких опознавательных знаков. Такого не должно быть. В Україні існують нормативні документи щодо життя пшеничних сортів хліба, але не всі виробники дотримуються цих норм і пропонують споживачам нові продукти і свої назви хліба. бородыневский Бородянский. Покупатель, придя в магазин, хочет выбрать хлеб, который он знает очень давно, Бородинский. Но вот игра слов, какая-то одна буква в замене, и вы уже получили совсем другой хлеб, и ваши ожидания по поводу вкуса и запаха, увы, не осуществились. Чтобы выбрать потребный вам сорт хлеба, обовязково зверните внимание на склад продуктов состав продукта расписывается в порядке убывания. То есть если это хлеб ржано-пшеничный, то на первом месте должна быть ржаная мука. Если это хлеб пшенично-ржаной, то на первом месте обязательно идет пшеничная мука. Ну и по цвету, естественно, вы его определите. Если вы желаете приобрести бородинский или московский хлеб, обратите внимание, эти сорты хлеба заварнить. Это заварные сорта хлеба, которые производятся по традиционным технологиям с приготовлением заварки, закваска. Тесто. Чтобы сократить длительность процесса приготовления ржаных и ржано-пшеничных сортов хлеба, используются специальные жидкие экстраты ферментного солода. Это глофа, бас, и об этом производитель указывает в своей маркировке. Поэтому такой хлеб и называется уже бородыневский або бородянский. Хлеб практически единственный продукт, который не теряет своей привабливості и сохраняет способность залишатися полезным, даже если его используют у їжу, не сразу. Обязательно на маркировке должно быть указана дата изготовления хлеба, его условия и сроки хранения. Хлеб ржаной и ржано-пшеничный хранится в течение 36 часов. Если хлеб упакован то упаковка увеличивает этот срок хранения ровно в два раза. И такой хлеб хранится в течение 72 часов, что и указано на каждой маркировке наших производителей. Вага вказывается с витхилом от массы не больше, чем 3%. Все наши образцы, кроме одного, прошли испытания на этот показатель. Есть у нас один образец продукции, который По масі одклонілася в меншу сторону на 4% вміста положених розрішених трьох. Тепер експерти оцінюють органолептичні показники хліба, форму, поверхню смак та аромат. Хліб може випікатися формовим та подовим. Для випробування були придбані виключно формові сорти хліба. Форма хліба должна соответствовать формі. в котором он выпекался, без боковых выплывов. Поверхность хлеба должна соответствовать виду изделия, без загрязнений. Разрешены небольшие трещины. Если это хлеб нарезанный, то поверхность будет со следами нареза. Как мы видим, этот образец хлеба был упакован в бумажный пакет. Он полностью жирный, и даже когда берешь хлеб в руки, они становятся жирными. Это говорит о том, что его не пекли, а, можно сказать, просто жарили в огромном количестве масла. Корки боковые вогнутые, хлеб сильно поджаренный, поверхность зажаренная, можно сказать, даже подгоревшая. Колер хлеба заложить в типу борошна. Житние сорты хлеба мают светло- або темно-коричневый колер. Если это ржаной хлеб, он естественно будет более темного цвета. Если это ржано-пшеничный хлеб, он будет более светлым по цвету. И если это пшенично-ржаной, где в составе пшеничной муки гораздо больше, то он будет еще более светлым. У хлеб должен добрый пропектиться, без гуски в теста. Для заварных сортов хлеба допускается незначная липкость. Давайте сравним состояние мякиша хлеба, изготовленного по всем требованиям технологического процесса: равномерная пористость, равномерный окрас и состояние мякиша хлеба, который был изготовлен явно с нарушением. Как вы видите, закал по всему периметру, пористость очень неравномерна и цвет также неравномерен. Запах та аромат житних сортов хлеба повинен відповідати даному виду продукту, без сторонних присмаків та ароматів. Хороший аромат, букет результата молочно-кислого закваски, соответствует ржаному сорту хлеба. Чувствуется сладость и хорошая кислинка, что также должно соответствовать требованию ржаных сортов хлеба. Чи зразки хліба відправляються на лабораторне дослідження? Чи використовують виробники Луганської області генетично модифіковані організми при виробництві темних сортів хліба? Ми знаходимося в лабораторії молекулярно досліджень генетично модифікованих організмів. Саме На этой испытательной базе проводились испытания хлеба ржана пшеничного. Етапи генетично модифікованих організмів це очень складний, трудойомкий труд. Ось вот зараз ми знаходимося на першому етапі. Це проба підготовки хліба до аналізу. Виявлення генетично модифікованих організмів багатоетапний та достатньо складний процес. Зразки готують до випробування, подрібнюють, зважують та розміщають спеціальні контейнери. Весь цей процес відбувається у спеціальному приміщенні, з якого зразки потрапляють у іншу лабораторію. Вторым этапом является выделение ДНК. Это происходит в кабинете биологической безопасности. После выделенная ДНК смешивается с реакционной смесью и надо предоставленный образец переходит на амплификатор CFX-96, где проходит испытание модифицированных организмов методом полимеразно-цепной реакции. Цей процесс полностью автоматизован и готовые результаты выводятся на монитор компьютера. Показники кожного випробувального зразка порівнюються з завданими показниками генетично модифікованих організмів. Що скажуть експерти після лабораторних випробувань? Дані дослідження показали. Один образец хлеба ржано пшеничного не соответствует по физико-химическим показателям, а именно по завышенному содержанию влаги и заниженному содержанию кислотности. По показателям безопасности токсичные элементы и наличие генетически модифицированных организмов результаты отрицательные. Хлеб соответствует требованиям нормативной документации. Генетически модифицированных организмов данных продукции не выявлено. З висновками експертів стосовно якості темных сортов хлеба вы можете більш детально ознайомитись на сайте. Любой потребитель имеет право на информацию о том продукте, который он приобретает, и, естественно, имеет право на приобретение качественного продукта. У нас есть свой сайт, на котором эта информация будет обязательно выкладываться, и любой желающий имеет возможность зайти на сайт нашего предприятия и посмотреть и прочитать о том или ином продукте питания. Мы не співпрацюємо с рекламодавцами и виробниками, Рубрика створена виключно в інтересах споживачів за підтримки державного підприємства «Луганськ стандарт метрології».